что вы добавите, потому что думаю, здесь вам тоже пришлось работать. Ничего нельзя, потому что Станислав Галина Семенович, Алексеевна очень широко охарактеризовала личность Бронислава Семеновича. Я только хотела сказать, что личность Бронислава Семеновича стала известна, была популярной уже в середине прошлого века. Но, к сожалению, так по печати, в СМИ, так появлялись отдельные эпизоды его жизни, работы. А вот такую книгу, которая в целом характеризовала бы и его деятельность, и его отношения, его культуру, она появилась сегодня. И это хорошо, что именно к 90-летию, значит, люди могут почитать. Особенно хорошо, что приняли Школьников. Андрей Серафимович решение, что по библиотекам. Пусть это пошире будет это. Я думаю, что это будет и потомкам, которые Бронислава Семеновича, и те, кто его знал, значит, будет приятно будет читать. Спасибо, Андрей Серафимович. Так, и там вступительная статья Петра Ивановича, пожалуйста, Петр Иванович. Ну, я Что вы хочу добавите еще? повторить слова Владислава Михайловича о том, что Галину Алексеевну сложно дополнять. Она очень объемно и в доступной форме рассказала о всех достижениях и о всех качествах Владислава Семеновича Майнагашева. Я-то вот отношусь, наверное, ко второму поколению, которое начинало работать с Брониславом Семеновичем. Это 25 лет назад мы с ним познакомились. И хочу сказать, что, наверное, во многом, как руководителя, меня формировал вот его позиция жизненная Бронислава Семеновича. Мы много с ним разговаривали на разные темы. Это очень интересный собеседник. И ему вот он такой был очень строгий, и юмор его был такой очень тонкий. И вот я помню, как-то мы, вот Андрей Серафимович в представительстве, мы много разговаривали вместе. Ну, у нас была, наверное, там команда, потому что Бронислав Семенович организовал в представительстве штаб, который руководил нами, министрами, которые приезжали для решения вопросов в Москву. Бронислав Семенович, он знал, кто где находится, кто где должен быть, во сколько. И мы все ему возвращались и докладывали, кто что сделал и так далее. Ну вот в разговоре в таком простом мне почему-то запомнилось это, и я об этом вот в книге сказал, что Владислав Семенович с иронией сказал, что вот, ребята, может быть, нам тогда было еще по 38 лет, кому, и говорит, наверное, вы будете там руководителями большими, много у вас чего еще будет в жизни, да? Но чтобы вас с работы снимал первый секретарь ЦК КПСС, вот этого никогда, генеральный секретарь Центрального комитета Коммунистической партии Советского Союза, этого в вашей жизни не будет. Спасибо. Потом роду дадим. Дело в том, что здесь среди нас сокурсница Андрея Серафимовича, Валентина Петровна Барабаш. Слово вам, потому что вы прекрасно знаете Андрея Серафимовича на протяжении уже долгих лет. Кандидат наук, на выходе докторской. Валентина сейчас готовит очень хорошую работу. Она издана или не издана? Акинели, вот вы тоже презентацию будем здесь проводить. Она наконец-то подняла все, что есть, можно найти по Кинелю. Сегодня уже отправила договор и считала грамки. И буквально в ближайшее время выйдет книга об Александре Александровиче Кинели. Ее издает учебно-методический центр кадров культуры Красноярского края. Но я считаю, что это нормально, потому что Александр Александрович работал в Хакасской автономной области, которая была составной частью Красноярского края. Это наше, как говорится, общее достояние. Но дело сегодня не во мне, а, коль упомянули, просто для информации присутствующим. Я хочу сказать огромное спасибо Андрею Серафимовичу. Он настоящий энтузиаст, потому что он очень остро схватывает то, что нужно делать для увековечения памяти действительно по-настоящему значимых личностей. И вот как раз эта книга это подтверждает.
и делает еще массу других дел очень важных для того, чтобы вот наша гуманитарная сфера развивалась так, как надо. И то, что эта книга пойдет в библиотеки, ведь поверьте, и среди здесь присутствующих, наверное, не все знали, кто это такой, что это за человек, что он сделал. А тем более в школах дети, в вузах, СУЗах, студенты, они тоже не знают о таких людях. Тем более этот человек еще жив, и он сам может порадоваться этому факту, что о нем помнят, о нем знают. Поэтому и Андрею Серафимовичу большое спасибо, и Валерию Викторовичу. Он сделал огромную работу. И я думаю, что вот эта серия «Замечательные люди Хакасии», она должна продолжаться, развиваться, иметь свой, так сказать, порядковый номер. Да. А вот, Александр Михайлович, в серию «Гордость Хакасии» можно же спокойно? В эту серию «Гордость». Вот давай, Валентин. Ну, обсудим этот вопрос. Поэтому я поздравляю, во-первых, Валерия Викторовича за то, что он сделал. Это просто колоссально большая работа. Андрея Серафимовича за то, что поддержал такую очень важную работу. И всех деятелей и жителей Хакасии с этим замечательным событием, очень большим событием. Спасибо, Валентина Петровна. Последний раздел посвящен роду Майнагашевых. И здесь находятся представители рода Майнагашевых. Наверное, мы дадим слово сначала Валентине Евгеньевне Майнагашевой. Валентина Евгеньевна, вам. Дорогой наш род Майнагашевых, я с моей точки зрения, вот эта книга закрыла брешь, которая была в жизни, вот в истории жизни Хакасии, в частности, вот напрямую Бронислава Семеновича Майнагашева. Надо было действительно иметь родного племянника, такого как Андрей Серафимович, который нашел писателя и организовал это большое дело, очень большое дело, потому что Бронислав Семенович, я считаю, еще недооцененный титан, он мореплаватель. Я его вижу только титаном, который осенью и зимой 1983 года по поручению, по заданию ЦК КПСС и правительства той эпохи вступил в схватку с титаном водной стихией, океаном ледовым, где в этой схватке он должен был лично разработать проект, как вывести из ледового плена 22, или, кажется, точно не знаю, судна с продуктами для всех северян и с топливом. Это был небывалый подвиг, уникальный. Бывают героические подвиги одномоментные, а Бронислав Семеновича подвиг уникальный своей длительностью, ежедневной, ежеминутной, требующей ежеминутно, ежедневно, несколько суток неустанности, незаурядности, незаурядного ума и мудрости. Ведь он лично всем этим руководил. Вот больше всего Бронислав Семенович раскрылся в этом событии. Хакасия, вся Россия может гордиться таким мореплавателем. Весь мир его знал. И до этого он был известный как людскому всему миру, как
удивительный капитан дальнего плавания, который был многоязычный, высококультурный, который был знатоком хакасского языка, живя не в Хакасии и вырастив не в Хакасии. И он язык свой не потерял в волнах бушующего льда. Это такая мощь, это такая сила. Титан, которых еще не видела Хакасия. Это особая личность. И мне кажется, его имя должно стоять рядом. Я не присоединяюсь к тому, что сказано было здесь, к оценке его деятельности. Но я считаю, что его имя должно стоять рядом. Хакасия должна поставить этот вопрос рядом с именами великих мореплавателей, которые известны каждому школьнику. И его должны тоже так знать. Вот такой, с моей точки зрения, он совершил поступок. И огромное спасибо, я низко кланяюсь Андрею Серафимовичу, который нашел нужного, подходящего, очень достойного писателя, каким является Валерий Полежаев. Я его знаю, мы с ним в одном обществе Союза писателей работаем, как бы. Я знаю, как он может самобытно смотреть своими особыми глазами, именно глазами писателя, на окружающий мир. И в этой книге, которая впервые вышла в таком хорошем издании, в таком оформлении полиграфическом, ведь раньше были только в мягкой обложке брошюрочки, а тут он с корневой системой как бы, и там рядом Степан Дмитриевич. Откуда он брал, откуда эти дары, которые у него есть? Ведь он же вырастил в континентальной Центральной Азии, где нет океанов и морей, а есть только водоемы, такие реки, как Енисей, Обь, Лена, и озера Шира, Белев, и, конечно, священный Байкал. И вот в этих условиях ему, человеку полностью сухопутной земли, дан был дар мореплавателя, дар исключительной силы. Спасибо Всевышнему, что он это нам дал. Он поднял имя хакасов. Он поднял, что мы, хакасы, тоже многое можем. Мы не хуже никого. Мы достойные сородичи всех россиян. Спасибо. Спасибо, Валентина Дмитриевна. Ну и Рок Майнагашева сегодня возглавляет Григорий Ильич Майнагашев. Слово вам, Григорий Ильич. Григорий Ильич летит на юбилей Бронислава Семеновича. Я, конечно, очень был рад, когда Андрей Серафимович приехал в Хакасию, тут не в Хакасии, но живет он в Абакане, домой вернулся. И набрался жизненного опыта. Сегодня он действительно является членом Совета Старейшин, и он человек, который видит, масштабно мыслит, и видит. Когда с Валерием Викторовичем мы разговаривали, беседовали, он говорит, что вот Андрей Серафимович решил сделать подарок, книгу написать от Бронислава Семеновича. Я не стал ничего там возражать, но подумал, что вообще-то, если это идея, замысел Андрея Серафимовича, она более масштабная. Действительно, сегодня Галина Алексеевна очень хорошо об этом сказала, что это закладывает основу патриотического воспитания, объединения молодого поколения. Это большого стоит. Это по замыслу большой замысел. И сегодня перед нами Совет Старейшин, и вот перед интеллигенцией Хакасии, и перед всеми главами родов тоже надо быть серьезно заняться в перспективе вот этой работой по
издания и публикации от наших замечательных людей. Андрей Серафимович в своем выступлении, в своей книге, он же пишет там, что перечисляет, действительно, у нас выдающиеся личности, и мы мало о них знаем. Вот у Владислава Михайловича мы, как беседовали, говорили, что почему-то мы, да, Катанов действительно величина науки и так далее, но почему на нем только останавливаемся? Надо пошире смотреть. И вот Андрей Серафимович вот своими вот этими поступками, идеей и замыслом, и его реализацией решил вот это более шире поставить вопрос. И я думаю, что это замысел получит поддержку и у всех. Вот это я хотел бы вот по этому отношению, я за это очень благодарен. И вторая особенность вот этой книжки, здесь же все бывшие его совместно, кто Бронислав Семеновичем вместе работали, внимательно если почитать, они все ему высылают поздравительные. То есть, не имея возможности напрямую общаться, через эту книгу они свои благословения, свои пожелания, крепкого здоровья и так далее. То есть, эта книга несет в себе и моральное, духовное пожелание людей, интеллигенции, Владислав, этот самый, Владимир Николаевич Штыгашев, Галина Алексеевна Трошкина, Петр Иванович Ильич Воронин. И так далее. Но мы-то встретимся, можем высказать, конечно, все, что думаем, несет добрые пожелания. Владислав Михайлович тут пишет добрые пожелания, желает здоровья. То есть это послание ему от нашей интеллигенции. И еще один момент, вот это заслуга составителя. Я вот Валерий Викторович мало знал, конечно, но вот пообщавшись с ним и посмотрев его труд, я как бывший специалист, картограф, занимался картоиздательским производством, составлением. Я понимаю, что такое в короткие сроки обработать большое количество информации, во-первых, собрать, во-вторых, обработать и логически выстроить. И вот особенность вот этой книжки мне очень понравилась, здесь человеческая теплота. Вот книга написана с любовью, понимаете, с уважением. Вот в этом есть особенность. Ведь можно было вот это все изложить, весь его жизненный путь, в хронологическом порядке, констатировать только факты, и оно бы выглядело высоко, и это уже бы хорошо. Но вот здесь есть человеческая теплота, человеческое отношение. Вот в этом, я думаю, что особенность и ценность вот этой книги. Я это очень высоко оцениваю и считаю, что я благодарен. В этом отношении вот эта книга, конечно, очень... Ну, первое бывает всегда. Ну, я думаю, что в перспективе будет, еще будут книги, и мы будем вот эту линию, которую вот нам задал Андрей Серафимович, я думаю, что надо его продолжать. Это будет полезно очень для будущего поколения. Вот, интересно, вот в сайте Абакан там есть вкладки. Там Алексей Аненко, он давно уже ведет, уже около 10 лет, ведет очерки об интересных людях. У него очень там интересные материалы. А в сайте Хакас Шоннатайта там тоже есть очень много интересных статей. Просто нужно, видимо, ее системно выстроить и потихоньку отрабатывать эти вещи. Вот Бронислав Семенович, он человек очень живой и быстро ухватывает суть, разговор, шутки и так далее. Вот лет, наверное, 8 назад, по-моему, был Бронислав Семенович у меня в Новосибирске, был супругой, а у меня в Новосибирске есть один друг, дед, Горощук Николай Григорьевич. Он моложе Бронислава Семеновича на 5 лет. Ну, ужин пригласил тоже Николай Григорьевич, и вот ужинаем, сидим, шутка, юмор, подкалываем, и вот Петр был, говорим, ну, мы сейчас, наверное, по девушкам пойдем. Они говорят, а мы тоже. Как? Они говорят, мы хоть час вызовем, они сразу приезжают. Но, правда, говорит, в белом халате и красных...
Да, мы в любое время можем. Ну тут, конечно, сразу упали. То есть так может повернуть, конечно, разно бывает. Пожалуйста, Гостинников, Союз писателей. Синельников Геннадий, вы знаете, после многих лет забвения сейчас в России опять заговорили о патриотизме, о героизме и все прочее. Мне кажется, сегодняшнее событие, оно является восстановлением той несправедливости, которая вот была, к сожалению. Потому что, вот говоря о таких людях, как Бронислав Семенович, можно говорить, что это патриот своей родины. Советского Союза, России, Хакасии. То есть его жизнь сделала патриотом. Потому что патриотами не рождаются, не становятся. Он стал в процессе своего тяжелого труда, государственной службы и так далее. Он достиг. И вот, мне кажется, книга, которая вышла, она должна породить еще патриотов. Потому что каждая книга, прочитав ее, там школьник, взрослый, ну, в основном школьники, особенно если, они должны взять его на вооружение и сказать: ой, хотелось бы походить на такого мужчину и стать таким вот героем для нашей страны. Поэтому я много читал там, вот где публиковалось в газетах о нем, а вот собрано вместе, добавлена переработанная книга. Книга это как вот кирпич в память, нашу человеческую память. То есть, грубо говоря, мы через десяток другой лет умрем, а книга будет жить, и новое поколение будет читать и воспитываться на очень важных героических примерах. Поэтому я, как просто гражданин Хакасии, благодарен всем, кто организовал, кто принял решение, кто вложил свою душу, в том числе и сосед мой, автор Валерий Полежаев. Очень рад за него. Он сказал, 13-я цифра, как бы нехорошо, а для него 13 слов стало счастливым. Поэтому вот так. Ну вот добавление, раз мы... Я всегда был сторонник того, что людей надо хвалить, пока они живы. Как-то раньше было принято, вот, погибли, вот, вспоминаем тех, кого уже нет. Человек должен получать удовлетворение и радость за свой труд при его жизни. Кто-то вот 90 лет, кто-то еще не предел человека, тем более он физически, морально, духовно здоров, он еще, дай Бог, ему долгих лет жизни. Передайте привет от младшего поколения, как я, ветеран молодой, там, старшим и военный. Передайте приветы, долгих лет здания. И хотел бы еще сказать, что я месяц назад закончил, вот здесь заговорили, что надо о людях Хакасии писать. Я 1,5 месяца назад закончил книгу о сотрудниках МВД Хакасии, внесших достойный вклад в развитие правоохранительной системы. Это материал на 700 страниц. 55 очерков, 15 страниц. То есть там погибший Николай Доможаков, Бурнаков, Баргаяков, то есть и Штыгашев Владимир Николаевич, потому что когда министр просил написать, он говорит, Владимир Николаевич был участковым полномочным. То есть люди с нашей Хакасии награждены там 2 и 3 орденами, наградами. То есть, мне кажется, в эту серию, если возникнет интерес, то есть это наши жители Хакасии, которые прославили нашу страну. Поэтому я еще раз хочу сказать, в добрый путь. Эта книга конкретная, пускай на ней, на ее содержании растет новое поколение патриотов. Спасибо. Так,